Казгю для меня – это моя жизнь. В первую очередь, это вуз, который дает качественное и доступное образование для нашего народа, людей, общества, для будущего страны. В нашем университете реализуются определенные программы бакалавриата, магистратуры и докторантуры PHD, которые позволяют нам с уверенностью смотреть в будущее. В сфере юриспруденции международного права в Казахстане на данный момент я не вижу для нас конкурентов. Есть очень высококлассные специалисты, есть все те юристы, которые непосредственно стояли у истоков юриспруденции. Особые благоприятные условия, которые создаются руководством вуза для всего профессорского преподавательского состава. Старосты, студенты приходят как в свой второй дом. Главное богатство нашего университета – это люди, и уровень профессорско-преподавательского состава университета очень высок. Естественно, преподаватель всегда впереди, но немного рядом. Сконцентрировано большое количество талантливых преподавателей именно в области юриспруденции. Вот это креативное мышление, которое вот у нас поощряется, оно двигает университет вперед. И для меня я надеюсь, Казгю это будущее наше образование будет еще доступнее, еще качественнее. И это наша перспектива. Наша основная задача – это покрыть всю территорию чтобы каждый достойный студент, абитуриент получил у нас образование, получил билет в жизнь. Поскольку я думаю, что самые лучшие студенты обучаются только у нас. Ну а будущим студентам приходите, не пожалеете.